И всем привет, ребята, с вами Рома. И сегодня я покажу, как сделать... Так, что я тут на базе поищу. Короче, сегодня я вам покажу, как сделать... Печь. У меня вот такую печь. Можно очень такое смотреть. К тому же сегодня я вам покажу не только как печку сделать, но и сделать компьютер с клавиатурой на свет. И, кстати, вы заметили, например, что у меня скин Херобрина. Ну и давайте возьмем камень нижнего огниво. Ну и каменная плита. Еще нам понадобится белый оранжевый флаг. Давайте посмотрим. Сюда надо поставить камень, теперь смотрите, нужно поставить сюда поставить камень вот, смотрите, что у нас получилось. Ну что, ребята, теперь как обещал, теперь мы сделаем компьютер. Поэтому понадобится, так, вот это все уберем. Поэтому нам понадобится стойки для двойнины, рамка, рычаг, так, кольчужный шлем и деревянный доски и деревянная лист. И опять же понадобится бетон. Бетон был оранжевый. Опять. Так. Не поворачивать. Теперь мы сделать вот так вот. А, стоп, я сейчас забыла, что еще больше. Ну-ка, вот стакан. Вот у меня появился стакан. Вот сюда и вот сюда.
достаю. Опять ложить и вот так. И вот так. Смотрите, что у нас получается. О, я неправильно делаю. О, например, лампу и вот реально компьютер. Пойду ручки погрею. Ну, ребята, мы уже работаем. Всем удачи и бай-бай.